Всем доброго дня. Сегодня у нас начал цвести ирис водный. Очень красивое прибрежное растение. Желтое соцветие у него такое вот, красивые цветки. Одно из самых красивых и самых моих любимых в прибрежной зоне. Видите, кусты очень мощные, крупные. Всегда очень смотрится на берегу пруда, делает его более природным. Заказывайте ирисы в нашем питомнике Ватерлилия. Всего вам доброго. Подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!